Привет! Если ты хотя бы один раз в жизни слышал фразу, что все нормально, но интуиция в это время подсказывала тебе «беги», поздравляю, ты уже столкнулся с феноменом женской невербальной дипломатии. Меня зовут Дмитрий Серегин, я практикующий психолог и руководитель Академии доказательной психологии. Сегодня я помогу вам перевести женский язык на человеческий. Кстати, поверьте, говорю без сарказма и никакого разделения по гендерному признаку не провожу. И женщин очень люблю, но факт остается фактом. Зачастую большинство женщин пользуются так называемым женским словарем. Сегодня разберем, а почему же женщины не говорят прямо, что они чувствуют и как научиться это понимать, не умереть в процессе. Кстати говоря, сразу скажу, что и мужчины тоже бывают такими. Поэтому смотрите ролик до конца, узнаете много интересного. Итак, почему же женщины не говорят честно и прямо? И это не потому, что они коварны и любят какие-то квесты. Причины вполне конкретны. Ну, во-первых, эволюция и воспитание. И это правда так. Веками женщины учились быть удобными. Говорить прямо – это некий риск. А вдруг он обидится, и что мне за это будет? А вдруг подумает, что я навязчива? Поэтому иногда проще промолчать, намекнуть, показать телом, взглядой, паузой или интонацией. Вторая причина – это социальные нормы. И есть исследование 2020 года, где оказалось, что 68% женщин признались, что смягчают формулировки или вовсе молчат, чтобы не портить отношения. Ну а третья причина – это страх показаться нуждающейся. Она хочет сказать: мне грустно, побудь со мной. Вместо этого говорит: ты занят? Просто потому, что не хочет показаться слабой. Ну а теперь главное. Женская коммуникация – это не только слова, это язык намеков, интонаций, жестов, многозначительного молчания. И если ты это игнорируешь, она решает, что ты ее не понимаешь. И вот здесь игра окончена. Ну, а кто проигравший, я думаю, что все догадались. Хочу сделать небольшое лирическое отступление. Учиться понимать нужно не только женщин, мужчин, детей. Нужно в целом понимать, как размышляют люди. И почему они совершают те или иные, порой, может быть, непонятные и кажущиеся безрассудными действия. Чтобы разобраться в этих скрытых механизмах мышления и принятия решений, приглашаю вас на мой бесплатный онлайн-курс по психологии. Мы там разберем, почему вы делаете не то, что хотите, почему вы, может быть, откладываете жизнь на потом, или как, например, мышление формирует ваш уровень дохода. А еще вы сможете попробовать на себе крутые и самые эффективные инструменты, которые психологи применяют в своей работе. Ссылку на этот курс вы найдете в описании. Что ж, давайте все же попробуем разобраться. А как же понять, что все ненормально, даже если сказали, что все нормально? И вот мини-словарь. Запоминаем. Фраза «как скажешь» переводится «я обиделась, но гордая». Фраза «ничего» переводится «на самом деле многое, чего я хочу сказать, попытайся догадаться». Вместо фразы «тишина» перевод этого «я обиделась». А если не заметишь этого, то будет хуже. А еще есть поведение и невербалика. Например, вдруг она перестала брать вас за руку, отодвинулась на диване или сама тащит тяжелые сумки. Все это говорит о том, что раз ты не заботишься, я сделаю все сама, но учти, я это запомнил. Пример из практики. Замечательная пара вместе 3 года. Она говорит: да все нормально, я просто устала. Он кивает: ну отдыхай. А через час почему-то скандал. А потому что оказалось, что под «я устала» скрывалось «я чувствую себя одинокой, мне не хватает тепла, дай мне его, пожалуйста». Конечно же, нужно учиться говорить прямо. Но когда он это понял и просто сказал: я рядом, давай побуду с тобой, конфликт быстро закончился. И иногда нужно не решить, а просто заметить. И я расскажу секрет как психолог. Вот что делать, чтобы не попасть в такую ловушку женских недомолвок.
нужно учиться читать контекст, ведь мужчины часто ориентированы на текст и конкретику, а женщины на подтекст. Значит, нам, мужикам, придется качать мышцы эмпатии. Попробуйте использовать правило 3П. Проявить интерес, признать эмоцию и предложить решение. Вот пример. Она молчит, лицо кислое. Вот неправильно говорить, ну и дальше молчи. Правильно сказать: я вижу, что ты, кажется, в ненастроении. Похоже, что-то не так. Хочешь, мы это обсудим? Или, например, так: ты, кажется, расстроилась, а давай вместе разберемся, если ты готова говорить. Вот это и есть настоящая близость, деликатность, ну и определенная эмпатия. То есть не угадывание, а замечание. Не критика, а замечание. Вот, мужчины, попробуйте правило 3П, а девушки, которые смотрят это видео, поделитесь в комментариях своими фразами и переводом к ним, чтобы пополнить наш мужской словарик. Ведь на самом деле женщины говорят намного больше, чем кажется. А слова — это только 10% информации. А остальное в паузах, в действиях, в жестах и в интонации. Да, это сложно бывает понять, но если ты хочешь отношения, где тебя ценят, придется стать тем, кто умеет слышать даже без слов. И, конечно же, можно этот процесс немного облегчить, если понимать, откуда вообще растут ноги, и проводить правильную психодиагностику, чтобы перестать быть таким, знаете, эмоционально слепым. Забирай весь нужный и необходимый инструментарий по ссылке в описании к этому видео. И, конечно, подписывайся на канал, если хочешь больше таких роликов. До встречи!